Так, здесь, значит, такие дела произошли. Значит, занимаюсь ремонтом пленомешалки, менял подшипник. Еще вот заметил, значит, на этом приводе, где ремень, получается, вот, с двигателя одевается на этот привод. Вот. Вот такая получилась ситуация. Значит, здесь вот этот вот идет этот шток, который на мешалку вот крутит. Он здесь как бы под полумесяц такой сделан. А здесь уже настолько его, получается, раздолбило, что здесь уже не полумесяц был, а, скажем, чуть ли не круг уже получился. Там немножко еще какой-то выступ остался и все. То есть там еще немного, и получается оно бы вообще сбило и просто бы внутри прокручивалось и все. Значит, единственное, что я здесь придумал, значит, это поехал к людям, у которых есть, как она там правильно называется, это сварка равнодуговая, что ли. Вот они мне здесь немножко наплавили. Вот, больше не можно, то есть сколько он сумел там подлезть, поскольку там это, ну, как она там называется, опять же, это вещь, которая не резак, а, ну, в общем, не важно. Вот. Факт в том, что он далеко не может им, значит, подлезть. Он только вот немножечко наплавил мне вот по краям, вот и все, даже больше нужного, но это ничего, я сейчас буду уже подгонять идеально, значит, напильником подтачивать, вот, чтобы он плотненько зашел. Вот, а дальше, значит, мысль такая, взять вот это внутри, тоже ту выработку, значит, заделать холодной сваркой. Вот, я думаю, должно быть нормально получиться все. Вот, так что такие вот дела, то есть сейчас будем пробовать подгонять. Немножко, конечно, вот здесь он напротачил мне сварщик. Получается, вот видите, высокой получился. Ну, то есть сверху-то не страшно, а вот сбоку. То есть нужно будет сейчас все напильником протачивать. Ну, в общем, такие дела. То есть такая тоже, конечно, поломочка существенная, поскольку если бы этот вал уже сорвал бы там этот оставшаяся часть, так все. То есть это уже был бы ремонт, конечно, сложнее, чем подшипник. Ну, сейчас будем подтачивать все, значит, подгонять как нужно. Так, ну все, сейчас все лишнее снимаем. Так, ну вот смотрите, вот я все зачистил. Как бы постарался все, скажем так, идеально подогнать. Здесь даже вот этот выступ не снимал, поскольку как раз эта штука вылазит. Вот. Получается даже будет, скажем, больше еще опора на него. То есть, ну, в принципе, нормально все. Подгонку сделал. Даже, конечно, есть все-таки немножко шат есть. Думал вообще, чтобы его не было. Но ничего. То есть, по сравнению с тем, что было, это вообще небо и земля. Вот. Значит, сейчас задача еще у нас стоит. Вот, которая там осталась пустота внутри. Вот это все нужно сваркой холодной заделать. И тогда, думаю, будет вообще еще оно служить и служить. Ну, сейчас этим и займемся. Так. Значит, вот такую сварку холодную я взял. Вот такая.
Так, чтобы нам, так скажем, угадать, сколько его там нужно будет. Ну, давайте где-то вот столько отрежем, я думаю, хватит. Даже, может быть, и много будет. Ах ты, блин. Так, взял такой кусочек. Значит, согласно инструкции, нужно влажными руками разминать ее. Сейчас посмотрим, что с этого получится. Поверхность нужно желательно зачистить какой-то наждачкой крупной. Ну, там, в принципе, оно и так у меня было раздолбанное все. Может, оно там нормально зацепит его, все это дело. Ну, сейчас попробуем что-то налепить туда. Так. Попробовать нужно по длине такое что-то нам сделать подходящее хотя бы. Так. Так. Вот так, отверточкой туда его. Так, ну как бы все. То есть там все у нас заполнилось полностью, все это, скажем так, пространство, которое было там углубление. Сейчас все там отлично заподлицо. Значит, сейчас пускай оно, как бы, скажем так, схватится немножко. Но думаю, все. То есть можно будет собирать. Вот. Так что вот такой ремонт насчет этого привода можно произвести. Так что вот такие вот дела.